стирать вещи в Таиланде. На улицах есть вот такие стиральные машинки. Мы ими еще не пользовались, но сейчас попробуем. Стоит 20 и 30 бат. Мы не знаем, какую выбрать. Наверное, эту, да? Так. Это кондиционер. Положите его на место. А кондиционер как сразу заливают? Вообще кондиционер из меня потом заливают. 3, 4, 5, 6, 18. Короче, принимают только по 10 бат. Поеду разменивать бабки. Жестко. Так, продолжаем нашу серию стирки. Поменял этого чувака, который продает эти, как его, лапшу. Все, вроде. Жестко, плюс что? Очень херовые могут быть фильтры. Машинка всякая. А режим ты выбрал? Ну, не знаю, машинка сама запустилась. Не знаю, какой режим сейчас будет, но... на 57 минут будет стирать. Старт, паузу нельзя нажать. И вообще ничего нельзя нажимать, по ходу дела. В общем, 56 минут, сейчас мы что-нибудь поделаем и посмотрим, что там получится. Ну что, погнали? Куда? Как раз. Может, мороженое съесть купить? Ну, где-нибудь в Макдональдс. Я не хочу мороженое. Ну ладно, все, едем куда-нибудь. Так, в общем, заехали в Макдональдс. Тут сожжем мороженку. Скоротаем время. И поедем за вещичками. В Макдаке не было, не работал аппарат, который делает мороженое. Мы пошли в магазин Tesco Lotus и купили по обычному мороженому. Такая радуга у Саши, а у меня какая-то такая хрень. Так. Даже, ну еще попробуй, такая маленькая на самом деле. Класс. Вот такая штука. У тебя побольше как будто бы. Да, у меня поэтому 15 лет. Так. Короче, осталось еще 15 минут. Мы приехали. Ого, ну, кстати, прикольно так мешает. Это не деформирует ткани. Присаживайся. Саша купил еще одну мороженку. Осталось 2 минуты, уже идет отжим. Подозреваю, надо в корзину сначала или? Слушай, не, оно вообще сухое почти. Сухое? Ну, Прикольно. блин, надо что-то мне сфоткать с бельем. Сфоткай, как я это делаю. Давай. Типа я такая, только чтобы клево было. Смотри, что сейчас. Ты будешь двигаться? Остановим. Просто расслабься. Тебе в кайф. Ну вот и все, мы поехали. Давай. Мы погнали домой. Шлем подавай. Да, всем привет, погоним домой. Так, в общем, после стирки нашли такие пятна. Похоже на ржавчину, да, Саш? Вот. Так что я даже не знаю, как можно подытожить.